Вот так оставили нам после благоустройства, вернее, к подъездам к домам. Вот такое вот все. И еще это все возле остановки школа. Вот такое вот, как после бомбежки. Да, вот. Все это земля, грязь. С коляской не зайти. Да. Вот так вот сделали дорогу Пошевикова. И оставили вот такое вот. Просто, я не знаю, как это называется. Пусть приходят и доделывают. Наверное, надо как-то приводить в порядок все.